Вот такой самец сегодня на ремонте газового оборудования. Это Mitsubishi Pajero. Замена двух газовых баллонов по 30 литров. Есть ватерлиния, была вода, баллоны поржавели, днище поржавело. Сделали небольшую обработку, поставили новые баллончики. Сейчас меняем газовые фильтра. Проводим настройку газового оборудования обязательно в движении. И отправляем автомобиль до встречи через 10 тысяч километров на плановая очередная замена газовых фильтров. Мы в Киеве. Правый берег.